ready for the queen, we shout out loud. I'm making money and you cry. I don't need your baby, but I don't wanna hate you or I try. This is for my bitches, right? We don't need a diamond, cash or wine. Cause we're making money, boy. You can ask your mommy, I don't lie. Don't fuck my bitches, boy. Вот так. Просто смотришь на другого человека и радуешься. Сынок. Сплошное счастье. Вот. Одного взгляда на меня должно быть. А что новое? Ты сейчас рубашку расстегиваешь? Что-то жарко. Ты желаешь человеку только самого лучшего, и тебе нравится его улыбка. А что ты зачем? Запястье болит. Сиан просто... Широкий. Ты чересчур очарователен. Ара думал, что можно только смотреть. Ара, мам, а ты смотри. Об остальном я позабочусь. Кем ты себя возомнила? Кажется, госпожа Хан вам еще не рассказала. Оказалось, я дочь дедушки. Ты, видимо, с ума сошла? Пытаешься разрушить эту семью? Госпожа Чон, а вы чего стоите? Суки и правда дочь господина Вана. Что? Настоящий герой, ты хорошая. Твоя скромная душа хочет большего. Все, что подарил тебе, уничтожила. Passing by, and now I beg to see.
быть. Наденьте это на нее. Извините. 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 Все нормально. Дизайн слишком дешевый. Этот хорош. С сегодняшнего дня ты моя первая любовь. Если есть много конфет, то можно быстрее утомиться. Думаю, вы не знаете об этом. Нет. Это помогает мне снять стресс. Ну что вы говорите? Разве не получите стресс от того, что еще больше растолстеете? Да. Собираюсь соответствовать этому западному тренду гламурных пышечек. О, черт, ты просто оправдываешься, что толстеешь. Ты хотел, чтобы я не оставалась одна на нашу 15-ю годовщину? Что же ты делал до этого? Если хочешь похудеть, надо потеть, а не есть странные таблетки, голодать и носить утягивающий бандаж. У меня лицо стало в половину меньше. Жир обычно начинает уходить сверху вниз. Животик-то у тебя... Ничего себе! Как оно мне подошло? Прости. Веселилась? Что еще веселого было? Как много ты смеялась надо мной, купившегося на это. Прости. Дура, каждая секунда, проведенная с тобой, сейчас меня ужасает. Да, я хочу стереть их все. Хочу, чтобы они исчезли. Убирайся из моей жизни навсегда. Bad boy.